Спасибо. Угу. А кто им пользуется активно? Тоже поставьте плюсики, кто им уже пользуется, разобрался. Отлично, я тоже пользуюсь. Мне тоже оно очень нравится. И сегодня я вам расскажу о том, вообще для чего это приложение вообще было придумано. Как им можно пользоваться в целях для своего бизнеса, для общения со своими знакомыми, друзьями. И вы научитесь пользоваться более активно и эффективно, чтобы этот инструмент вам помогал еще в дальнейшей работе. Вибер, он разработался значительно недавно. Его можно называть, многие там как спорят, как называть, вибер либо вайбер. Это не принципиально. Можно называть, как вам удобно. Вообще, что это такое? Программа «Вибер» Она доступна для компьютеров, планшетов, а также для всех производителей мобильных телефонов. Но единственный момент в том, чтобы ее установить, эту программу, вам обязательно нужно, чтобы сначала вы ее установили на мобильный телефон. То есть вам нужен номер телефона, к которому будет привязана именно эта сим-карта. И вы тогда Вибер можете установить не только на телефон, но и на планшет и на персональный компьютер. То есть функции, в принципе, они будут одинаковы, и неважно, какой у вас бренд, да, то есть iPhone, либо Samsung, либо Nokia, приложение будет успешно установлено на любом телефоне. То есть это тоже очень важно, что оно доступно для всех пользователей мобильной связи. Угу. А в чем плюсы вообще этого приложения? Во-первых, программа Viber, она устанавливается совершенно бесплатно, что очень радует, да, за нее не нужно платить деньги. В чем ее преимущество и чем можно пользоваться в этой программе? Это, во-первых, обмен СМС-сообщениями, что очень важно, потому что если мы отправляем смс-сообщения через МТС, либо Волком, либо Live, то смс-сообщение стоит порядка 300 рублей. Здесь за сообщение вы ничего не платите. Вы можете передавать аудио, можете передавать видео, только видео, единственный момент, там ограниченное количество, около 30-40 секунд, в зависимости от качества самого видео снятого. И также Вибер программу можно очень легко установить из магазина, из приложения, которое есть у вас на телефоне, либо по прямой ссылке из интернета. То есть, опять же, прямая ссылка из интернета, либо на телефоне вы можете скачать, либо на компьютере. То есть, преимуществ этой программы очень много на самом деле. После того, как вы загрузите приложение Вибер, у вас а, на рабочем столе персонального компьютера либо телефона появляется такая вот иконочка. То есть, чтобы вы понимали, как, где его найти. Это приложение. Также при а, установке, к примеру, приложения на телефоне, то есть я как делала, я сначала на телефоне установила эту программу. А, не пугайтесь, поставщик просит указать для надежности ваш номер телефона. Во-первых, он вы подтверждаете тем, что вы реальный человек, что этот номер существует, и также эта программа Вибер она очень, как сказать, умная в плане того, что когда вы подключаетесь, все люди, которые находятся в списке контактов в вашей в вашей телефонной книги, они также будут отображаться у вас в контактах Вибер сразу же, то есть вы сразу же можете отправлять СМС сообщения бесплатные либо звонить. То есть вот мобильного телефона это обыденная процедура, которая не повлечет дополнительное снятие средств с вашего счета. Это тоже очень важно, потому что многие пугаются, когда просят вводить номера телефона. А сейчас мы с вами разберемся, как же все-таки скачать эту программу для тех, у кого ее нет. Чтобы мы могли с вами этой программой еще активно пользоваться. Как скачать на телефон? Мы разберемся, как скачивать и на телефон, и на компьютер. Как скачать на телефон? У каждого в телефоне есть вот такая вот, к примеру, это пользователи Samsung, у Nokia, по-моему, тоже такая программа есть, Play Market. То есть это приложение, которое установлено по умолчанию в телефонах, через которое вы можете скачивать игры, приложения, которые вам помогают в работе. Приложение называется Play Market. То есть вы находите это приложение в своем телефоне, нажимаете на него. Что мы делаем дальше? Дальше появляется у нас... Так, очень далеко. Дальше появляется у нас окошко, в которое нам следует ввести... Вот у нас такое вот окошко, которое мы вводим. Что нам необходимо найти? Название приложения. То, что мы с вами сегодня разбираем, мы вводим в Viber. Наше приложение начинает искать программу и выдает нам вот такое окошечко. Вибер, описание программы, сколько скачивалось, там отзывы есть, да, пользователи программы. И нажимаем кнопочку «Установить». Программа устанавливается. Ну и обращайте внимание, когда на телефон устанавливаете, чтобы у вас было достаточно свободного места на телефоне, чтобы эта программа смогла установиться. Потому что она тоже ну, занимает немного места. Мы нажимаем установить. За это время программа устанавливается. После чего есть такая кнопочка Принять условия да, то есть соглашение. Вы нажимаете принять на то, что вы будете обмениваться данными с пользователями именно в сети Viber, Viber и так далее. Нажимаем. Потом у нас появляется вот такая вот, э, ну как экран. Выберите страну, введите номер телефона и нажмите продолжить. Это то, о чем я говорила, чтобы вы не пугались вводить номера телефонов. Ваша страна мы выбираем Белоруссия. Там будет список всплывающих стран. Мы вводим Белоруссия и вводим свой номер телефона, но обязательно вот здесь в международном формате. Мы вводим с кодом плюс 375, 29, 44, либо 25. Это как, ну, какой оператор, смотря у кого. После того, когда мы ввели номер телефона, у нас приложение запрашивает, это ваш правильный номер, и на этот номер вам будет отправлено смс-сообщение с кодом доступа для активации вашего приложения Viber. Нажимаем ОК на кнопочку, и у нас появляется вот такое чудное приложение. Добро пожаловать в Viber. Бесплатные сообщения, звонки. И нажимаем продолжить. То есть и приложение, оно автоматом устанавливается именно на ваш телефон, после чего вы можете успешно пользоваться. Напишите в чате, пожалуйста, плюсики, кому понятно про установку, где найти эту программу Play Market. Угу. А те, у кого она не установлена, понятно? Либо не очень, может какие-то вопросы есть. Хорошо, отлично, понятно, угу. отлично, то есть сможете и себе установить, и знакомым своим, хорошо. Следующее, то, что мы с вами разберем, чтобы было нам более понятно, да, как скачать программу для персонального компьютера. Опять же, для персонального компьютера есть своя ссылочка, я вам ее продублирую э, потом в скайп-чате, чтобы вы могли скачать. То есть, как обычно, вы заходите на сайт, э, скачиваем эту программу, нажимаем скачать, она у вас скачивается, вы устанавливаете на свой персональный компьютер. После чего э, эта программа, вы когда скачаете э, установочный файл, запускаете его в открывшемся окне, э, там будут условия соглашения лицензионного, там ставите галочку. И нажимаете Установить. После чего установки Viber будет автоматом запущен. И также э, спросит о том, установлена ли ваша программа именно Вибер на вашем мобильном. Вы отвечаете Да. Вносите номер телефончика э, именно в своем компьютере. Либо в ноутбуке, да, в компьютере вносите свой номер телефона. И вам на ваш мобильный номер придет смс-очка с кодом активации именно для компьютера. Пришел где-то за 2 минуты, очень быстро. И уже все контакты, которые есть у вас э, в телефоне, они все синхронизируются вместе с компьютером, и вы можете уже сразу видеть, кому вы даже отправляли сообщение и так далее. История сообщений, она появляется как э, в телефоне у вас есть сообщение, да, вся переписка, так она и будет сохраняться у вас э, на компьютере. А с этим понятно, как э, скачать именно на компьютер? Поставьте плюсики, пожалуйста. Кому понятно, как скачать Вибер на компьютер? Или непонятно? Понятно. Хорошо, ссылочку я продублирую в скайп чате, чтобы вы могли именно все это скачать. А Сейчас мы с вами дальше вот разберем, как это будет выглядеть, когда вы вводите номер телефона именно при установке вибера на компьютере. Вводите опять же номер телефончика свой вместе с кодом и нажимаем «Готово». И вам приходит код активации. На ваш мобильный телефон отправляется код активации, вы его вводите и ваш вибер регистрируется и у вас появляется вот такое красивое окошко на вашем персональном компьютере, когда вы заходите в приложение Viber. То есть здесь очень удобно, ну, то есть если вы делаете групповые какие-то рассылки, потому что с телефона бывает не особо удобно, здесь вы все видите, и можно пользователей добавлять и так далее. Сейчас более подробно об этом расскажу. Сейчас мы разберем с вами, как добавить пользователя Вибер, да. А, возникает вопрос, когда ну, вот человек дает вам номер телефона, например, вы хотели бы с ним обмениваться сообщениями, либо звонить. А, если у, у человека у вашего знакомого установлено Алло. приложение Вибер, и нет, его номер есть в вашей телефонной данный контакт автоматически добавляется ну, в приложение. То есть, если, к примеру, у человека есть Вибер и вы хотите его, ну тоже увидеть, чтобы звонить ему бесплатно, вам стоит всего лишь просто занести его номер телефона в телефонную книгу в родных и и сразу же человечек у вас отобразится в именно в приложении Вибер. То есть очень удобно, ничего заморачиваться не надо. А также можно искать по, по, по ну, к примеру, по номеру телефона, тоже можно искать Вибер людей. Вибер. Очень актуальный вопрос для тех людей, кто э, именно использует интернет через 3G-модель, потому что там есть ограниченный трафик. Вивер использует в три раза меньше трафика, чем Skype. За одну минуту разговора Вивер потребляет 30 килобайт трафика. Это очень-очень мало на самом деле. Даже у меня вот подключен э, мобильный интернет, если я иду по улице, то есть у меня всегда доступен Viber, да, и мне тогда, ну, то есть дозваниваются, я спокойно разговариваю, то есть у меня трафика очень-очень мало есть. Ну, да. Тоже очень выгодно. Во-первых, звонки бесплатные, поговорили, и трафика мало съедается. Поэтому очень выгодно. А есть еще такой вопрос, потому что э, тоже кто вот пользуется давно Вибером, бывают такие рассылки, что срочно подключайте своих знакомых, потому что Вибер станет платным и так далее. Информация о том, что программа Viber станет платным, является неправдой, поскольку нет вообще э, официальных подтверждений этому. У приложения Viber есть платные функции, но в целом сервис является бесплатным. А платные функции вы их можете дополнительно уже подключать, э, когда, к примеру, вы уже там какие-то стикеры заказывать, да, более интересные, чем они есть стандартные. Поэтому обращайте внимание, что то, что Viber станет платным, это ну, неофициальная информация, поэтому не беспокойтесь, это бесплатное приложение полностью. Сейчас мы с вами разберемся о том, как создавать группу в программе Viber. Группы очень полезны и эффективны тем, к примеру, нам для бизнеса, чтобы сделать рассылки э, тем же э, активным, неактивным консультантам, которые у нас есть э, в списках контактов. Мы добавляем список контактов всех, кто нам нужен, и у кого есть видео, мы сможем объединить их в одну группу и пересылать информацию. Те же распродажи, те, тоже вау -лета, чтобы не звонить каждому там и людей не тревожить. Вы сделали один раз в неделю рассылку, люди все увидели, посмотрели, кого заинтересовало, тот откликнулся и разместил заказ. Так создавать группу. Мы с вами сначала поэтапно разберемся, потом в картинках. Сначала зайти в диалог с человеком, который будет в чате. То есть выбирайте любого пользователя, который есть у вас в вибере, с которым вы, может, переписывались, либо не переписывались, ничего, ну, это не важно. А нажать на шестеренку наверху, там справа вверху будет такая, значочек покажу вам сейчас. И нажимаем добавить участник. И добавляем необходимые контакты. Сейчас мы с вами пройдемся, чтобы вы визуально это увидели, как это делается. Ну вот, к примеру, мы выбираем одного пользователя. А справа вверху есть такая вот шестереночка. Все видят, Поставьте плюсики. Всем видно шестереночка, шестереночка такая справа вверху, на которую нужно нажимать. Кто видит, поставьте плюсики, пожалуйста. Уходишь. Угу. Кто-то еще с нами, из 16 человек. Хорошо, отлично. Угу. не Хорошо, отлично. То есть нажимаем на эту шестереночку. Да? Нажали что делаем следующее. У нас появляется такое вот меню. Добавить участник. Мы нажимаем на эту чудо-кнопочку, и у нас высвечиваются все контакты, которые у нас есть именно в Вибере. Да, то есть у меня, к примеру, в телефоне 198 контактов, у которых есть в Мы нажимаем, выбираем отдельно каждого контакта, то есть сразу же, к примеру, да, Точечно выбираем, кого нам необходимо добавить. И э, эти участники добавляются у нас в группу. То же самое мы можем сделать, если мы хотим еще дополнительно кого-то добавить. То же самое вы можете сделать и с вибером, который у вас установлен на компьютере. Только здесь будет вот красненьким у меня справа обведен, получается, посерединке вот. Человечек. Вы нажимаете на человечка и плюсик там нарисован. Нажимаем и у вас появляется меню тех контактов, которых вы можете добавить. Вы их добавляете и нажимаете сохранить. И у вас сразу же появляется новая группа, которую вы можете пользоваться. Эта группа будет отображаться, если вы создали ее, естественно, там, к примеру, в телефоне, то она будет и в телефоне, и на компьютере у вас. И э, наоборот, если вы создали группу. В компьютере, то она будет отображаться также в телефоне. То есть очень удобно. Сделали, неважно где, и она у вас будет на всех устройствах. На ваших, где подключен Видер. Как переименовать группу? А после того, когда мы создали группу, да, у каждого есть может какой-то название команды, либо хочется как-то назвать свою группу интересно, чтобы людям было интересно в нее вступать и так далее. Как это делается? Вот у нас есть группа. Мы нажимаем опять же нашу шестереночку и появляется у нас э, дополнительное меню. А там, где имя стрелочкой показано, мы нажимаем и пишем любое имя, которое вам хочется. Как вы хотите, хотите назвать свою группу. Там, где вот на сером фоне добавить значок, сюда вы можете нажать и добавить любую фотографию, которую вы хотите для своей группы. Все контакты, которые у вас есть э, именно в этой группе, вот они даже вот вверху, как у меня вот надпись Арифлейм, они все отображаются, номера, имена тех людей, которые именно включены в эту группу. Чтобы добавить людей, опять же, мы просто нажимаем «Добавить участников» на кнопочку, и все у нас добавляется, и автоматом люди присоединяются к нашей группе. Кому не интересно, тот может выйти из группы, то есть это желание уже каждого человека, а когда мы сами подсоединяем, они автоматом присоединяются к группе, потом уже человек сам решает, быть ему в группе, либо нет. Как добавить новых участников, сейчас в картиночках разберемся, да? То есть есть кнопочка, вы заходите опять же на настройки, есть кнопочка ⁇ Добавить участников ⁇ вы на нее нажимаете. И добавляем всех, кто вам необходим. А теперь у каждого из вас, если вы создали такую группу, у вас есть уникальная возможность делиться новостями с несколькими друзьями, то 100 человек. В этих группах можно общить, ну, вот, соединять 100 человек одновременно. Это очень удобно. Если у вас, к примеру, более 100 человек, вы можете создать 2-3 группы и так далее. Это на самом деле очень здорово, потому что вы сможете очень быстро передавать информацию. Особенно если э, именно программа Вибер у вас в телефоне. Вы едете где-то в дороге, э, пришла информация от компании, вы включаете свой мобильный трафик включаете телефон и отправляете по беру все новости это очень удобно и ваши консультанты лидеры все ваши будут знать все новости самые первые это очень классно а, программу вибер также можно скачивать а, не только ну к примеру на персональные компьютеры которые идут с поддержкой Windows, потому что есть разные операционные системы. Android, Windows и для э, iPhone это iTunes специальная программа, где все это скачивается. Поэтому вот все ссылки, которые приведены, э, помимо официального сайта viber.com, я вам скину еще в скайпе, на какие устройства вы отдельно можете скачать, смотря какая операционная система у вас стоит именно в телефоне, либо на компьютере. Эти ссылочки я вам дам еще скачать, ну именно через э, программу Skype, да, которая у нас объединенная группа. А с этим понятно? Как добавлять участников, как переименовать группу, кому понятно, пожалуйста, плюсики поставьте. Кому непонятно, минусики либо вопросы. Хорошо, отлично, спасибо. Хорошо. И еще есть такая интересная программа, тоже она называется WhatsApp. Она также, как программа Viber, тоже можно использовать бесплатные смс-сообщения. Там, то есть там такой же получается Функции такие же, как и в Вибере. Можно отправлять бесплатное смс-сообщение, также можно звонить, также можно создавать группы, ну потому что у кого-то, к примеру...